примите как стёб, потому что любимая поэтическая рифма «кровь-любовь», она присутствует. Сейчас я понимаю, что покривятся. Однажды как-то в дороге поведал мне кто-то рассказ о том, что было давным-давно, за сотни лет до нас. О принце и о короле, готовом расстаться с троном. Но сын мечтал о новой земле, а не об отцовской короне. Науки все он отвергался, продолжая мечтать. И от отца сын не скрывал, что он готов отдать. Полцарства за свободу, полцарства за любовь. За старых карт колоду и за вино, как кровь. Отец об этом горевал, и не было горю конца. Но под конец решил женить строптивого юнца. И всем была прекрасна заморская княжна. Но все было напрасно, и не заменила она ни счастья, ни свободы, и не зажгла любовь. Теперь лишь словно в воду он пьет вино, как кровь. Так шли за годом к году, и умер старый отец. И тут своим несчастьем принц положил конец. Домой жену отправил, хоть был большой скандал, и паруса расправил, а уплывая отдал. Полцарства за свободу, полцарства за любовь, за старых карт колоду и за вино, как кровь. Вот что случилось давным-давно, за сотни лет до нас. Любовь и счастье принц нашел, а в том и весь рассказ.